Всем привет! Сегодня, как и обещал, буду устранять скрипы сидений и руля. Перед выпуском небольшой вердикт про дроссельную заслонку. После того, как я перевернул, сколько уже месяц, наверное, езжу, вроде пока все устраивает. Пока обратно переворачивать не буду. Чтобы устранить скрип сидения, там ничего сложного, скрипит в основном у всех практически. Это лифт, вот этот. Вот. Он там скрипит. Берем смазку, любую, прям макаем палец и тут не видно сейчас. И вот так все, что связано с лифтом, прям мажем пальцем. Все вот эти подвижные части прямо обильно смазываем смазкой. Все, и забываем навсегда. Так, после того, как смазали, просто прогоняем туда-сюда несколько раз. Вперед-назад тоже. Ну, как бы все, больше скрипеть не будет. Так, теперь разбираем рулевую колонку. Снимаю вот эти кожухи. Тут еще скрип идет. Вот все проклеивать буду. Так, чтобы открутить кожух, 4 болта надо открутить. Здесь, там. Болты открутили, снимаем кожух. На резинку. Резинку снимаем. Там еще на липучке держится. Все, в сторону. Теперь надо снять реле дворников, точнее поворотников. Там под ним находится белая втулка, в ней вся беда. После того, как сняли кожух, соединяем клемму, вот клемму и поворотников. Тут есть две защелки такие, одна вот сверху, вторая снизу. Их нажимаем и вытаскиваем. Все. И вот эта втулка, оказывается, у меня она не белая, а черная. Вот в ней вся проблема. Она сухая, к ней не подлезешь, и спреем не побрызгаешь. Сейчас набью туда смазки, пробрызгаю ВДХой. Заодно побрызгаю тут ВДХой. Потому что туговато ходит иногда, тоже со скрипом. Туда-сюда попрогоняем маленько. Шиков и прогон руля. Царилась полная тишина.
Так, еще побрызгаю на вот это вот реле поворотников и потом дворники. Ну там то же самое, в принципе. Прям сюда в этот механизм. Все. Теперь собираем в обратном порядке. Также стали поворотники очень легко ходить, срабатывать. До этого тоже слегка подклинивали. Также с этой стороны набью втулку. Сфокусировать втулку, набью вот эту пластмассовую смазкой. Ну, решил графиткой набить. Мне она очень нравится. Все, теперь никакого скрипа руля уже быть не должно. Так, здесь все смазано. Еще вот обклеил виброй легкой крышку. Теперь снимаем вот этот кожух панели. Тоже откручиваем два винта, дергаем низ на себя. Также там есть вот такие вот фиксаторы. Их сложно потерять. Точнее, не сложно их потерять. Тоже в сторону. Так. Тоже обклеивать буду. А иногда вот эти защелки остаются на местах. Лучше их сразу убрать. Так. Панель тоже, конечно, поскрипывает. Сейчас откручу тоже. Попробую что-нибудь обклеить. Откручиваем панель. 4 болтика. Снимаем. Здесь можно снять колодку. Тогда все показатели собьются. Можно просто в сторону отодвинуть. Скрипит, конечно, в панели вот эти вот соединения. Вот они вот. Не знаю, что тут можно сделать. Наверное, ничего. Потуже закрепить винтик, если только. Ну, там под панелью вроде панель открутил, разобрал, стекло снял, заодно пыль тут протер, которая попадает через вот эту пипочку. Все обратно собрал, туго закрутил, и вроде уже даже этот не скрипит, уже плотненько села. Так, обклеил кожух, чтобы тоже не было намека на скрип. Сейчас все соберу в обратном порядке. Так, собрал все в последовательном порядке. Панели теперь не скрипят. Эти поворотники ходят плавно. Так, что немного касается магнитолы, немного
переделал крепление. Есть на драйве, я там уголками 40 на 40 утопил ее глубже. Ну что поделаешь, Алиэкспресс. Магнитолы они универсальные, там в принципе все крепления одинаковые. Вот, так что любую другую, если заказать, там будет то же самое. Все, всем пока, до скорых встреч. Пишите комментарии, что понравилось, что не понравилось. Все, всем пока, до скорых встреч.